В общем, хочу продемонстрировать, как работает. Думаю, многие с этим сталкиваются. У меня лично это уже второй раз. Первый раз было где-то 20 с мелочью. Мой брат ездил на мопеде, и получается, камень попал вот сюда. То есть с этой стороны, где-то с переднего колеса, попал сюда. Вот камень, есть свежие следы. У меня такое просто было. И получается, видите, трещины. 3 трещины. Видимо, от 3 жестких ударов камней за все время пробега. Получается все элементарно. С этой стороны просто выпуклость, которая достает до вот этого элемента, который идет на датчик холла. И создает этот звук.